И в ремонте курточка, пуховик. Такие рукава. И вот здесь порвали рукав. Сейчас расскажу, как я это сделала. Естественно, скрываем рукав из металла. Обязательно ставлю тонкую иголку. У меня сейчас стоит на 75, но так бы я поставила на 60-65. И прострачиваем. Пуховик готов. Вот так это выглядит. Здесь даже не видно, что он. Потому что он сделан правильно. А как это сделать? Это все в клубе. Ну и симметрично с этой стороны также. Сделала строчку.